Всем любителям творчества привет! Я рада приветствовать вас на своем канале «Красота в деталях». И сегодня, друзья, предлагаю вам сделать объемную фактурную маленькую розочку из репсовых лент, которая будет одинаково хорошо смотреться и в бантиках на первые хвостики, и вот в такой брошке, которую вы видите у меня на кофточке, и вот на школьной блузке под воротничок. Итак, друзья, для розочки нам понадобится репсовая лента шириной 12 мм. Вам остается выбрать свой любимый цвет и приступить вместе со мной к ее изготовлению. Подписывайтесь на мой канал, если вам нравятся мои работы, чтобы не пропускать новинки. Делитесь видео со своими друзьями и давайте начнем наш видеоурок. Итак, друзья, приступим к изготовлению вот такой прекрасной розочки из репсовой ленты шириной 12 мм. Длина моей розочки всего 3,5 сантиметра и отлично подойдет и на брошку, под воротничок блузки, например, и на первые хвостики, заколочки. Основной ленточкой, которая нам нужна будет для самой розы, это лента вот такого ярко-розового цвета 12 мм шириной. Лепесточек розочки выглядит таким вот образом, и делается он из отрезка длиной 3 сантиметра. Таких лепесточков нам нужно 13 штучек. Вот я уже их заготовила. Кроме этого нам понадобится узкая ленточка репсовая с принтом. Под нее мы будем под розочку делать такой замечательный бантик. Можно обойтись и без бантика. Длина такой ленты, ширина такой ленты 1 сантиметр. У меня есть брошь-игла, заготовка для броши-иглы. Основа канва для вышивки, кружочек для того, чтобы устанавливать нашу розу диаметром 2 сантиметра, зажигалка, пинцет, ножницы и термоклей. Покажу, как сделать сам лепесточек. Отрезаем отрезок 3 сантиметра. Проходимся огнем по краешкам ленточки. Правый верхний уголочек загибаем к низу вот таким вот образом. Отрезаем маленький треугольник, зажимаем пинцетом и склеиваем огнем. С другой стороны симметрично делаем то же самое. Отрезаем треугольник, зажимаем и приплавляем. Вот такой вот, похоже на воротничок. Получилась у нас заготовка. Далее мы держим к себе изнанкой этот лепесточек и делаем его объемным. Вот здесь защипываем посерединке и тоже разогреваем огнем, чтобы зафиксировать в таком состоянии наш лепесточек. Вот что у нас получилось. Маленький объемный лепесток. Покажу еще раз. Правый верхний уголочек к серединке, вниз загибаем, отгибаем таким вот образом. Отрезаем треугольник справа. Запаиваем огнем. То же самое с другой стороны. Симметрично.
Отрезаем второй треугольник, приплавляем. И посерединке зажимаем вот таким вот образом. Фиксируем при помощи огня. Это лепестки нашей будущей розочки. Как мы знаем, роза состоит из вот такой закрученной серединки. И для серединки розочки мы сошьем деталь из отрезка длиной 17 сантиметров, а шириной 12 миллиметров. А для того, чтобы изготовить серединку, нам нужно сделать классическую витую розу, которую мы будем шить, помогать себе иголочкой с ниточкой. Итак, сначала мы отогнем правый край ленточки вот таким образом, чтобы сформировать начало нашей розы. После того, как мы вот так вот согнули, мы начинаем скручивать небольшой конвертик. Держим за хвостик, потом мы его впоследствии отрежем. Самое начало розочки мы закрутили и прошьем иголочкой с ниткой все слои этого конвертика. Зафиксируем его. Что делаем дальше? Длинный краешек ленты у нас слева. Мы немножечко его вот таким образом отгибаем пальчиком от себя назад, чтобы закручивать его дальше. Закрутили, прошили все слои ленты. Опять загибаем пальчиком от себя назад, оборачиваем розочку и прошиваем. Отворачиваем назад. И оборачиваем вокруг розы. Обязательно прошиваем все слои ленты, сделав несколько оборотов. Фиксируем нашу розочку. Отворачиваем назад и оборачиваем вокруг розы.
краешек тоже прячем под розу и подшиваем к основанию нашей розочки. Вот такая вот серединка получилась. Не расстраивайтесь, если не все получается с первого раза. После того, как вы сделаете примерно там 3-4 таких розочки, придет к вам автоматизм движений, слаженность. И вы сами будете удивляться, что на самом деле ничего сложного в такой розе нет. Закрепляем, делаем узелочек, закрепляем нитку. Серединка розы готова. И вот этот хвостик мы абсолютно спокойно отрезаем, так как роза у нас прошита, и оплавляем место среза огнем. Далее мы берем основу из фетра или из канвы для вышивки и термоклей, который у нас уже разогрет. Отбираем 5 лепесточков. Это будет первый ряд нашей розы. Клеим по краю нашей основы. Помогаем себе пинцетом, чтобы не обжечь ручки. А вот это вот разрез у нас будет снизу. Да? То есть мы сплошной частью к себе клеим. Первый ряд у нас будет состоять из 5 лепесточков. Первый ряд готов. Следующие 5 лепесточков будем клеить в шахматном порядке относительно первого ряда. Немного ближе к серединке.
Далее осталось у нас 3 лепесточка. И мы будем клеить их непосредственно к серединке. Подклеивать снизу, сбоку, да, даже, точнее скажем, сбоку нашей серединки, по бокам нашей серединки дополнительных 3 лепестка. Осталось только подклеить нашу серединку. Нанесу клей прямо на нашу основу посерединке и поместим нашу розочку в центр, да, середину нашей розы. Вот такая малышка у нас получилась. И можно добавлять к ней листики, делать ее просто самостоятельной, заколочкой, например, в абсолютно разных цветах. Но я сделала вот такую школьную розочку под блузку, под белую, для девочки, для ученицы. Резинки для волос, да. И, ну, покажу, как сделать обычный базовый бантик. Для этого я взяла отрезок ленты шириной 1 сантиметр, а длиной 22 сантиметра. Мысленно намечаю серединку. У меня иголка с ниткой уже готова, потому что бантик мы будем сшивать. Мысленно мы должны одинаковую длину отмерить у лапок нашего бантика. Где-то примерно вот так, смотря какой бантик вы хотите, да, побольше или поменьше. И присоединить бантик к серединке. Вот таким образом. Ну, теперь мы берем иголку с ниткой и прошиваем середину. Несколько стежков. Стягиваем немного. Можно еще раз прошить. И закрепляем ниточку.
еще раз сделаю еще один такой же бантик. Накладываем один бантик на другой. Можно немножечко с небольшим смещением для большего объема, да? И на небольшую капельку клея мы клеим один бантик к другому. Срезаем красиво под углом лапки нашего бантика. Проходимся огнем. Подклеим к серединке нашу розочку. Вы можете делать, если для галстука, можете сделать еще длинные лапки. Можете не делать. И сейчас буду устанавливать на брошь-иглу нашу розочку. Сделаю из фетра небольшой кружок, чтобы подклеить изнанку. Для этого я воспользуюсь двумя монетками, чтобы сделать ровный кружок. Я ничего не черчу, пользуюсь огнем и двумя монетками, чтобы сделать ровный кружок. Вот так с небольшим запасом отрезаю. Зажимаю между двух монеток этот кружок и опаляю при помощи зажигалки. Очень удобно, кружочек получается идеально ровный. Открываю нашу брошь-иглу и прокалываю таким образом нижнюю часть этого кружочка. Таким вот образом. Естественно, подклеиваю с одной стороны. И к самому украшению. Такое украшение, ребята, у меня получилось. Спасибо за внимание. Если вам понравился видеоурок, ставьте лайк, делитесь видео с друзьями, делайте красоту для себя и своих любимых. Желаю вам приятного творчества и прощаюсь с вами до новых встреч. Пока-пока.